Это не просто операционное, это двери в будущей медицины, эндоскопическую хирургию. А это хирург высшей квалификационной категории Олег Анатольевич Шумков, заведующий хирургическим отделением клиники научно-исследовательского института клинической экспериментальной лимфологии Сибирского отделения Российской академии медицинских наук. Сейчас он готовится к операции. Я знаю, что он владеет большим объемом эндоскопических операций, как на органах брюшной полости, в гинекологических операциях, на органах и на нижних конечностях. Окончив в 2005 году клиническую ординатуру по специальности акушерства и гинекология, доктор Шумков овладел широким спектром операций на органах малого таза у женщин, включая экстирпацию матки лапароскопическим и влагалищным доступом, а также пластическими операциями. Олег Анатольевич не только прекрасный хирург, общий хирург. В 2008 году он защитил докторскую диссертацию и владеет как эндоскопической, так и сосудистой хирургией. При активном участии Олега Анатольевича в клинике Института лимфологии освоено тотальное протезирование тазобедренных и коленных суставов, внедряются бариатрические и реконструктивные операции на артериях и нижних конечностей. Доктор Шумков, действительный член Ассоциации эндоскопической хирургии России, автор более 150 опубликованных научных работ и соавтор семи патентов Российской Федерации. Он не только выдающийся хирург и научный сотрудник, Олег еще в самом деле очень обаятельный человек, и общение с ним, конечно, всегда доставляет очень много приятных минут. Он просто очень хороший человек, хороший э, хирург. Нам с ним очень легко работать, и мы его очень-очень любим. В 2003 году за разработку новых методов диагностики и лечения больных с лимфедемой конечностей и синдромом диабетической стопы хирург Олег Анатольевич Шумков был награжден первой премией администрации Новосибирской области. А еще он грамотный, эрудированный врач, специалист, к которому всегда стремятся наши пациенты.